Итак, это Илья и мой канал Антимрак. В этом видео поговорим о том, почему психология не работает и почему психологи это дно. На самом деле, чтобы понять, кто такой психолог, нужно разобраться в том, кто такой человек, который обращается к психологу и почему он это делает. На самом деле психология, по крайней мере в ее современном смысле, является таким массовым продуктом, ориентированным, естественно, на массовую аудиторию. Как правило, человек, решивший открыть свою черепную коробку для справления психологом своей нужды в нее, не отягощен никакими знаниями. Жертва современной психологии – это никто иной, как пассивный пользователь интернета, уверовавший, что у него есть какая-то уникальная проблема, природа которой ему неизвестна, но он считает, что есть какой-то магический специалист под названием психолог, призванный разгадать эту магическую же загадку, его магической проблемы. Хотя для человека, которому просто некуда потратить собственные деньги, поход к психологу может быть целесообразным, потому как, по крайней мере, в том, чтобы опустошить кошелек, психолог ему точно поможет. Но сделает он это только предварительно навалив своей жертве опять же в черепную коробку, да, но не просто же так получать деньги, нужно что-то сделать, да, за это. Неважно, хороший эффект это произведет на жертву, либо же нет. На самом деле психолог – это представитель инфошушера. На самом деле психолог в современном смысловом контексте этого слова – это классический пример инфошушеры, который говорит то, что хочет слышать от нее ее жертва. Собственно, со стороны так называемого психолога это тот случай, когда вообще можно не иметь к науке никакого отношения, а только всем своим видом дать понять своей жертве, что ее проблема в кавычках, да, уникальна. Наверное, для человека, который любит, чтобы в его черепную коробку опорожнялись бы люди, выдающие себя за представителей неких магических услуг, поход к психологу является вполне оправданным. Ведь никто не может запретить человеку использовать свои природные полости для этих целей, да. Если ему самому это нравится, вот, если эти полости не заполнены никаким содержанием, да, ну, в данном случае мозгами. Отличительная черта жертвы психологии. Отличительной чертой жертвы психолога является ее пассивность, потому как побудительным мотивом обращения к психологу стало нежелание человека разобраться в природе своей так называемой проблемы. И он не подозревает, что сама проблема возникла вследствие влияния на него интернет-среды. Так как именно через интернет-среду и распространяется все это психологическое мракобесие. Я как-то видел какую-то тетку, похожую на проститутку с трассы из 90-х годов, и то, как она рассуждала на тему того, кто является из вот неких известных ей персонажей геем, а кто нет. И она, насколько я понял, позиционирует себя как психолог. И это является ярким примером того, чем занимаются эти самые психологи.
По крайней мере, российская психология – это абсолютное антинаучное дно. То есть российская психология лишена даже какой бы то ни было ценной мысли просто потому, что это общество издревле, так скажем, строилось на идеологии, а не на системе взаимоотношений между людьми, чье мышление определяло бы эти отношения. Поэтому психологические русскоязычные YouTube-инкубаторы представляют из себя, по сути, инфобизнес, который создает некий инфопродукт, рассчитанный на людей с крайне низким уровнем мышления. И в этом можно наглядно убедиться в количестве аудитории у данных деятелей. В данном случае массовость намекает на качество, так как массы лишены какой-либо информационной разборчивости и готовы хавать все, что им дадут в приятной упаковке. Но они никогда не учитывают, что по своей сути скрывается за упаковкой. Некий мэтр психологии увещевающим тоном скажет, как надо делать и как думать. Будто бы сам мэтр априори более нормальный, чем тот, кто к нему обращается. Хотя, если со стороны наблюдать подобное зрелище, это выглядит как некая игра двух персонажей, один из которых хотел бы убедиться по реакции психолога в том, что у него есть какая-то уникальная проблема, а так называемый психолог хотел бы заработать на этом простофиле, не имея никакого представления, зачем он вообще к нему пришел, да, за исключением цели отдать свои деньги, как бы. И нужно сделать акцент на том, что нет ни одного психолога, который знал бы, зачем к нему приходит этот идиот, да, ставший жертвой информационной интоксикации в интернете. Психолог не знает этого потому, что он не знает, с каким предметом изучения он имеет дело в своей так называемой психологической науке в кавычках. Действительно, сам психолог – существо довольно примитивное, вдохновленное этим вездесущим Фрейдом, да, производившим свои теории под воздействием колумбийского порошка. Я не пытаюсь вас переубедить в состоятельности психологии. Так как каждый человек сам решает, верить ему во что-либо или же нет, либо же осмысливать что-либо самостоятельно или нет. И если человек рефлекторно жаждет стать жертвой чего-либо, то он всегда найдет повод для этого. И неважно, что это будет, психология, либо же нечто другое. За вашими умами идет охота, которую вы можете принять за нечто безобидное. И чем больше вы будете принимать это за нечто безобидное, тем больше впоследствии для вас это обернется охотой, да, со стороны вот всякой вот этой информационной шушеры. Хотя, конечно же, с современными способами передачи информации сложно выявить пропаганду чего-либо, потому как человек слишком подвержен влиянию массовости, когда, допустим, он смотрит некоего так называемого психолога, и количество его подписной паствы, и начинает его воспринимать как нечто серьезное именно по этой причине, да, вот. Именно потому, что у него очень много вот так называемых подписчиков, да. Ему кажется, что если большинство движется в определенном направлении, то значит это хорошо. Но
Он не понимает, что большинство – это всегда нечто усредненное, лишенное всякой индивидуальности и интеллектуальной смелости, которой он безжалостно препарирует всеобще принятые представления. Да. Препарировал бы, мог бы препарировать. Но путь индивидуальности всегда тяжел, потому что в этом случае ты поступаешь без оглядки на большинство, которое делит представление о чем бы то ни было на черное и белое. Да? И людей, ведущих себя отлично от общепринятых алгоритмов поведения, воспринимает как изгоев. Большинство всегда трусливо, оно прячется за различными масками очевидности, ссылаясь якобы на истину вот некоего авторитета. Да? Мыслящий человек – это человек, для которого не существует авторитетов. Мыслящий человек – это человек, для которого не существует авторитетов, потому как он подвергает явление собственному осмыслению. И психология, как индустрия услуг, является противоположностью мышления, потому как представляет из себя предложение, порожденное спросом со стороны людей интеллектуально пассивных, которые предпочитают сдать свой мозг в аренду такому же неотесанному простофиле, да, как они. Только простофиле, прячущемуся под респектабельной маской псевдонаучности. Психолог и его психожертва. А это на самом деле два простофили, один из которых обращается к другому по причине собственного невежества, а другая мнит себя простофилей, только стоящей на несколько уровней выше, потому как он выступает якобы с позиции науки, но при этом не оперируя вообще никакими научными данными в своих так называемых теориях. Жертва психологии на самом деле является жертвой массовой культуры, которая внушила ему идею о том, что есть некий специалист, который может его оптимизировать в сфере его взаимоотношений с собой и окружающим миром. Будь-то бы сам, в кавычках, специалист уже оптимизирован лучше, чем простофиля, который к нему приходит для того, чтобы найти ответы на все вопросы. Но психолог не знает, как выплатить ипотеку, как найти полового партнера, как заработать денег, как найти работу. Потому что для психолога нет вопросов, которые лежали бы в сфере его компетенций, потому как у него нет этих самых компетенций. Он лишь является участником торговых отношений между продавцом неких магических услуг, то есть самим собой, и покупателем этих магических услуг, то есть тем, кто приходит к нему совершать магический обряд их получения, да, этих самых услуг. Но если некто решает отдавать свой мозг в аренду для его наполнения различным дерьмом, то почему бы и не воспользоваться этим другому, да, более предприимчивому в деле получения финансов существу, чем жертва психолога. Да? На самом деле то, о чем я здесь говорю, ни для какого не оторванного от реальности человека не является открытием, так как это и есть реальность. Реальность требует реалистичной оценки того или иного процесса. Психология, как следствие и продукт массового потребления, оперирует декоративными теориями, которые понятны невежественному большинству, которое нуждается не столько в неких своих изменениях, сколько в иллюзии того, что идет вот некая работа с его уникальной, с решением его уникальной
проблемы, да, неким магическим специалистом, в кавычках. Психологию правильно рассматривать исключительно с позиции массового потребления. Психологию было бы правильно рассматривать исключительно с позиции массового потребления, потому как психологи говорят то, что от них хотят услышать представители большинства, да? Но по-другому и не может быть, потому что у психологии нет предмета, с которым она работает, да, и на который она в силах влиять. Дело в том, что, допустим, эндокринолог, либо же дерматолог может полностью дистанцироваться от пациента, так как эти специалисты имеют дело с предметом своих знаний, то есть с организмом человека. В частности, врачи, в зависимости от своей специализации, занимаются лечением определенных органов. Психолог же не занимается лечением никаких органов, то есть у него нет предмета, с которым он имел бы дело. Поэтому для оправдания своего стремления выглядеть солидно, с точки зрения своей якобы научной состоятельности, он вынужден соответствовать реакциям своего клиента, или как там у них называются эти люди, пользующиеся их магическими услугами. При этом такое подстраивание может заключаться в чем угодно. Например, я видел неких психологов, которые позиционируют себя как ориентированных исключительно на женщин. И именно поэтому они могут постоянно говорить об особенности женского организма, при том, что сами они не имеют отношения к физиологии, да, и к какой-либо науке, изучающей человека. И такие вот психоолухи зачастую настраивают женщин против мужчин, да, тем самым намекая, что вот они какие-то особенные только потому, что они женщины. И особенно легковерные женщины, не способные к тому, чтобы самостоятельно осмыслить такую информацию, начинают думать, что вот у них-то должно быть какое-то особенное положение в обществе только потому, что они женщины, но они не понимают, что на них просто зарабатывают деньги, и их благополучие никому нафиг не нужно, кроме самих женщин. В итоге они так и не начинают развиваться, потому как, наслушавшись подобной информационной блевотины, начинают думать, что они в самом деле какие-то особенные только по причине своей половой принадлежности. Хотя положение в обществе не достигается какими-то биологическими факторами, дающимися природой по умолчанию, да? Ведь все, что дается природой, дается по умолчанию. Вот. А исключительно своими личностными качествами, когда ты проявляешь свою индивидуальность и непохожесть на других, то есть создаешь нечто принципиально новое, то, чего не было до вас, да, до них. Психолог действует по принципу информационной интоксикации. Психолог действует по принципу информационной интоксикации, создавая некую видимость серьезности процесса, который не является ни лечением, ни дружеским разговором, ни деловым разговором. Такой контакт между психологом и его, так скажем, жертвой информационной интоксикации базируется исключительно на невежестве жертвы и самого психолога, у которого появляется возможность ощутить себя чем-то более значимым, да, чем он себя представляет сам перед людьми мыслящими, да, нужно заметить. Потому как все его своевременное, в кавычках, ускорение речи, производимое с целью создания видимости серьезного предметного процесса,
становятся сразу видны по причине отсутствия всякого смыслового содержания в его речи. То есть психолог — это существо, которое может почувствовать себя выше только с человеком невежественным, да, лишенным собственного мышления.